Приветствую всех на канале, меня зовут Наталья, и сегодня мы с вами делаем бантик на елку. Один из бантиков я украсила медвежонком, а второй как есть. Оба хороши. Если вам интересно, оставайтесь со мной и приступим. Для сегодняшней работы я буду использовать ленту шириной 5 сантиметров. И так как лента у меня односторонняя, то на каждую сторону бантика я буду использовать два отрезка ленты, склеенные между собой. Следовательно, мне нужны отрезки 5 на 30, 4 отрезка, склеенные между собой, получается 2. Лицевые стороны снаружи. Также отрезок 5 на 35 для хвостиков. Вешалка 3 миллиметра, 22 сантиметра и 2 отрезка фатина. У меня фатин сложен вдвое, размер 15 на 16. И немного ленты для перетягивания бантика. Берем двойные отрезки ленты, у нас 5 на 30 сантиметров, и перегибаем таким образом, чтобы здесь у нас вот это расстояние было 2,5 сантиметра. У меня под рукой нет ленты, но я уже на глаз определяю 2,5 сантиметра. При ширине ленты 5 сантиметров. И делаем такие же бантики, как мы с вами делали в предыдущих видео. Одна лента у нас короче, другая длиннее. Эти же 2,5 сантиметра мы откладываем вот здесь и ленту под углом. Затем нижнюю часть подгибаем вот таким образом. Здесь оставляем 1 сантиметр. Сейчас запишу, чтобы всем все было понятно. 1 сантиметр. Вот. Переворачиваем, чтобы нам было удобно работать. Вот эти уголки совмещаем вместе. Вот что у нас получается. Ленту складываем красивой волной. Берем иголку, прокалываем здесь. Теперь нам надо соединить вот эти две ленты. И нижнюю ленту также складываем красивой волной. Вот все уголки у нас скреплены. Нам надо сделать 6 проколов. Один прокол у нас есть. 2, 3, 4, 5 и 6 прокол вот здесь. Ленту равномерно распределяем. Все затягиваем и закрепляем. Закрепляем так, чтобы лента вот здесь верхняя вот перекрывала у нас вот эту гармошку. В этом случае бантик будет ровно лежать. Вот вы видите, лента здесь. И делаем закрепку. Лучше сделать 2-3 закрепки, чтобы у нас все держалось. Вот что у нас получается. Сейчас сделаем вторую часть бантика. Снова перегибаем ленту 2,5 сантиметра. Только сейчас мы будем делать в другую сторону, чтобы бантик у нас был симметричный. Если мы делали в эту сторону, сейчас в эту сторону. И здесь не надо хватать за угол, чтобы замучить ленту. Чтобы у нас получилась лента не замученная, а красивая. Эти же 2,5 сантиметра откладываем вот здесь под углом. Нижнюю ленту вот так подгибаем. 1 сантиметр оставляем. Поворачиваем для удобства. Теперь вот этот уголок складываем красивой волной. Берем нитку, прокалываем, соединяем два вот этих угла. И ленту складываем не вот так, а красивой волной, чтобы у нас вот здесь получилась волна. Все соединили. Для удобства переворачиваем. Один прокол у нас есть. 2 прокола. 3 прокола. 4 прокола. 5 и 6. Ленту равномерно распределили. Затягиваем. Вот эта нить у нас теперь должна пройти вот так по гармошке. Не сбоку, не снизу, именно по гармошке. Укололась чуть-чуть, но ничего.
Вот, мы все затянули. Вот вы видите, по гармошке, никак иначе. И делаем закрепку. Сегодня я так подробно рассказываю, потому что у многих возникли проблемы с этим бантиком. Думаю, после этого урока все должно быть понятно. Лишнее обрезаем. И вот что у нас получается. Симметричные бантики. И все у нас одинаково. Ленту 35 сантиметров перегибаем пополам. И отмечаем. Теперь берем иголку и равномерно прошиваем 6 проколов. 2, 3, 4, 5, 6. Затягиваем и делаем закрепку. Вот что получается. Беру фатин, складываю его пополам. У меня он двойной. Беру иголку и закреплю. Нитка у меня двойная, поэтому вот я одела и пропущу через узелок. И теперь вот здесь мне надо закрепить, вот так собрать на ленту, на нитку фатин. Я его не прижимаю, и мне видно, где прошить. И полностью вот так собираю. Разворачиваю и затягиваю. И закрепляю. И, конечно, расправляю фатин, чтобы он красиво лежал. Затем я его разверну на две части, пока оставляю как есть. Соединяем две части бантика вместе. Сначала примеряем, смотрим, чтобы у нас все было одинаково и ровно. Одну часть откладываем, держим в руке все вот так ровненько бантик, наносим клей и также ровненько все приклеиваем. И даем закрепиться. Беру хвостики, вот так расправляю, перегибаю вот таким образом. И вот этот хвостик подклеиваю под низ бантика. Наношу клей. И все подклеиваю. Также даю закрепиться. Берем фатин, переворачиваем бантик и вот так располагаем равномерно, чтобы у нас одинаково было и сверху, и снизу. Наносим клей и подклеиваем. И даем, конечно, закрепиться. И так как здесь много слоев, я предпочитаю бантик закрепить. Не просто перетянуть, а закрепить. Беру узкую ленту. Здесь можно начинать с какой стороны вам удобнее. С изнанки или спереди. Закрепляю ленту. Даю закрепиться. И затем полностью вот так обворачиваю, чтобы закрепить и фатин, и сам бантик. Все расправляем, потому что когда вы приклеите, уже ничего не расправите. Наносим немного клея, чтобы закрепить. И все утягиваем. Лишнее подрезаем, обжигаем и все подклеиваем. Так, не работает. Сейчас вернусь. Теперь берем ленту пошире. У меня это 2,5 сантиметра. Складываю красивой гармошкой и края подклеиваю. Даю закрепиться. И еще один маленький совет. Когда у нас бантик приклеивается на игрушку, то нам все равно, с какой стороны вот так обтягивать бантик. А когда все это видно сзади, то лучше начинать вот с нижней стороны, не с верхней, вот тут вот
не вот так, а именно вот так. Потому что когда мы вернемся, вот этот шов у нас будет смотреть вниз, а не вверх. Наносим клей, подклеиваем ленту и даем закрепиться. И теперь обворачиваем бантик, красиво складываем ленту. С лицевой стороны не рекомендую теперь подклеивать, иначе клей может вылезти, и это будет некрасиво смотреться. Перетягиваем бантик, убедимся, что нам нравится серединка, подрезаем лишнее. Вот вы видите, сейчас вот этот край у нас смотрит вниз. И, конечно, все обжигаем. Да что ж такое, сегодня не работает зажигалка. Сейчас вернусь. Ну вот, я уже за кадром обожгла все. И теперь наношу клей. Стараюсь не попадать на края. И все аккуратно подклеиваю. И, как вы видите, у нас получилась красивая серединка. Пока бантик отложим. Берем вешалку, и сейчас покажу еще один маленький трюк, как приклеить вешалку, чтобы у нас не видно было клея. Берем вешалку и вот так ровно складываем. Сложили, наносим клей на вот эту сторону и на что-то холодное приклеиваем. Вот таким образом. Вот вы видите, клей, совсем нет клея с наружной стороны. Сейчас все это закрепится. И вот я теперь убираю, и вы видите, клей только на изнаночной стороне. И все у нас держится вместе. И теперь подклеиваем вешалку. Берем клей, наносим полосу клея аккуратно, чтобы не размазать. И прикладываем нашу ленту. И даем закрепиться. И еще покажу один маленький трюк. Вот если вы так посмотрите, то бантик будет смотреть немножко вниз. Чтобы все это выправить, мы расправляем здесь все. И вот сюда наносим немного клея на макушку. И теперь бантик вот так подгибаем. У нас получится, что бантик подклеен, вешалка подклеена до середины вот этой нашей серединки от бантика. И даем закрепиться. Вот я подклеила, и сейчас бантик у меня смотрит ровно. И если у вас одна партия бантиков, то очень важно, чтобы все уголки у нас были одинаковые. Поэтому берем один бантик и примеряем уголки. Вот. Приложили и также обрезаем. И, конечно, обрабатываем огнем. Так, сегодня моя зажигалка не работает. Обрабатываем огнем. И также поступаем со вторым краем. Примеряем. Вот. Все приложили. И обрезаем. И все обрабатываем огнем. Теперь мы можем вот так раскрыть фатин с одной стороны и с другой стороны. И бантик у нас будет казаться более пышным. Вот что у нас получается. На этот бантик я подклеила мишку. Можно здесь украсить красиво серединку. Мой бантик готов, и вы видите, какой пышный и красивый бант получился. И, конечно, это украсит вашу елочку. А на сегодня все. Надеюсь, урок вам понравился, был полезен, и вы узнали что-то новое. Если это так, не забывайте ставить пальчик вверх, мне будет очень приятно. А также подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить самое интересное. Творческих успехов вам и до скорой встречи. Пока-пока.